Именно здесь, на самой высокой точке города, у известной стелы самолет полным ходом идет возведение нового жилого комплекса «Надежда». По самым смелым расчетам, совсем скоро, уже к концу ноября, это место станет новой надеждой многих крымчан на светлое будущее. Пять девятиэтажных домов общей квартирной численностью 640 появится на этом пустыре уже через несколько месяцев. Строительство начато, возведение фундамента в завершающей стадии. Еще сложно поверить, но в скором времени здесь будет полноценный жилой массив. Новый микрорайон для крымчан будет полностью автономным. Вместе с домами будут построены и необходимые инфраструктурные и социальные объекты: котельная, детский сад, школа, магазин. Здесь два подрядчика. Один ОБД Инвест это я его генеральный директор, я же являюсь начальником штаба стройки, и ЗАО ОБД, это тоже наша одна из партнерских наших фирм, та, которая строит тоже здесь вместе с нами. Опыт строительства жилья для потопленцев у подрядчиков уже есть. Именно компания ОБД в 2010 году в оперативном режиме возводила дома для пострадавших от наводнения в Туапсинском районе. Тогда условия для строительства были более жесткие, ведь до зимы оставалось немногим более месяца. Тем не менее, строители качественно и в срок справились с поставленной задачей. Мы здесь строим э Объем, дома из объемных блоков, это объемно-блочное домостроение. Это позволяет нам максимально ускорить строительство и сделать его качественным, в том числе с точки зрения сейсмика. У нас будет только качественное строительство, и пусть люди не сомневаются в этом. Да. Мы, мы при э, высокой скорости строительства полностью э, выполняем все условия технологии. Это только один из районов, куда в скором времени смогут переселиться крымчане, лишившиеся крова в результате наводнения. Еще один комплекс уже готов к эксплуатации. Изначально дома предназначались для военнослужащих, но руководство Министерства обороны передало квартиры пострадавшим. Благодаря этому новое жилье смогут получить более 500 семей в самое ближайшее время. А комплекс «Надежда» будет введен в эксплуатацию к середине ноября. По постановлению правительства мы должны заселить сюда уже людей, 15 ноября. То есть мы должны будем сдать, я так понимаю, в конце октября, чтобы мы успели оформить все документы на них. И 15 ноября мы сюда заселим людей. В дальнейшем мы будем корректировать, может быть, численность нами построенных квартир в зависимости от того, сколько нам нужно будет дать людям, которые потерпели вот бедствие в связи с затоплением. Может быть, может быть будет чуть-чуть меньше, может быть чуть-чуть больше, но это в наших силах. Всего же в Крымске, по сообщениям таких сайтов, как Югару и Живая Кубань, для обеспечения жильем всех нуждающихся в ближайшие 4 месяца планируется построить 800 домов. Я нашла свой стиль. Я иду в ногу со временем. Наш магазин одежды ⁇ браво! Нам осталось выбрать. В сети магазинов «Браво» огромный выбор школьной одежды. Принимаем коллективные заявки на классы. Не откладывайте покупку школьной формы. Новинки представлены уже сегодня. Город Крымск, улица Синева, 9, остановка «Стадион» и улица Комсомольская, 24, кафе «Амуремия». Сеть магазинов детской одежды «Браво».